Война уже закончилась давно, погибшие герои на покое, но пацаны ведь гибнут все равно, и каждый тоже звания достоин. Нам надо иногда открыть глаза, смотреть на мир не стоит через призму. Там где-то вдалеке идет война, и каждый день уносит чьи-то жизни. Живым солдатам снится вновь и вновь война, что жизни юные сгубила. Они отчизну просят, чтоб сынов ушедших мир иной не позабыла и помнила своих живых солдат, чьи жизни поизношены в шинели. Живой солдат совсем не виноват, что матери так рано посидели. Пускай же на земле наступит мир, и пусть не разрываются снаряды, и тишиной наполнится эфир. Наденут люди мирные наряды, настанет счастья и любви пора, она за столе горько раздается. Пускай везде смеется детвора, и смех их благовестом разольется. Но где-то вдалеке идет война, и пацаны, как прежде, погибают. И в чью-то дверь опять стучит беда, на части горем сердце разрывает.